Летание Иисусу во чреве Марии, и Иисусе, чудесно сотворенный во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, зачатый Святым Духом во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, единственный человек с момента зачатия во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, присутствовавший при творении, созданный во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, Слово воплотившееся, во чреве Марии облекшееся в человеческое тело, помилуй нас. И Иисусе, подвластно человеческому развитию во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, чья драгоценная кровь впервые потекла по крошечным артериям и венам во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, сокрытый 9 месяцев во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, рожденный от Бога, вскормленный веществом и кровью Пресвятой Своей Матери во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, скачущий из вечности во время, во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, явився Отцем Своим и Духом Святым всякую премудрость и ведение Пресвятой Своей Матери, во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, зная о Своей роли Искупителя в утробе Марии, помилуй нас. И Иисусе, Святитель Своего предтечи от чрева Марии, помилуй нас. И Иисусе, Вечное Слово, Божественное Младенец, в объятиях Отца, во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, вознося Матерь Свою на высоты освящения, во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, Вечная Отрада Небес, во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, явивший Свое воплощение Пресвятой Матери Своей во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, обожаемый и созерцаемый Своей Матерью во святилище Ее чрева, помилуй нас. И Иисусе, пред Которым ангелы падали ниц, во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, в Котором сами ангелы видели человечество младенца Бога и соединение двух естеств Слова в девственном чреве Марии, помилуй нас. Иисус, чьи святые члены впервые зародились во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, чьего божества мир не может вместить, весящий всего несколько граммов во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, божественная безмерность, когда-то измерявшая лишь десятые доли дюйма во чреве Марии, помилуй нас. И Иисусе, агнец жертвенный, послушный младенец во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, который должен был претерпеть муки и страсти смерти, приняв человеческую способность к боли и печали, во чреве Марии, помилуй нас. Иисус, агнец Божий во чреве Марии, пощади нас, Господи. Иисус, святой Иннокентий во чреве Марии, милостиво услышь нас, Господи. Иисус, Сын Божий и Мессия во чреве Марии, помилуй нас, Господи. Помолимся, Боже, наш Создатель, Ты создал нас женщинами и мужчинами. Равные партнеры в управлении вашим миром соединились навсегда, как сестры и братья. Но в каждом из нас живет богатое разнообразие различных даров. Разные надежды и разные ограничения, в Иисусе, Твое Слово полностью родилось в нашей плоти. Ты увидел и полюбил в нас все то, чем Ты нас создал, несмотря на благодать, мы ограничены и часто слабы, но сами наши слабости не являются препятствием для Вашей страсти к нам, научи нас видеть в себе то, что Ты видел в каждом из нас от рождения, научите нас знать наши дары и ограничения, держите нас уверенно на пути самопознания, полнота мудрости и радость быть Вашими детьми, мы просим об этом через Христа и Святого Духа с Вами, один Бог, во веки веков, аминь.